flashes. Check the flashes. Check the flashes. Check the flashes. Check flashes. Check the flashes. Check the flashes. Yeah. Check it out, yo. Check the flashes. Check it out, yo. Задний амортизатор Porsche Cayenne, Touareg NF. Вот прошлые ремонты, перезаправка масла. 2 ремонта прошел амортизатор, но это не помогает, так как они начинают стучать. Стучат зимой, стучат в морозы. В теплую погоду уже как бы перестает. Вот. Сейчас мы будем его реставрировать, то есть полностью разбирать, делать их разборными, менять внутрянку, та, которая стучит, устранять это все дело. Мы знаем, как это делается, мало кто знает, как это делается. Вот. Так что скоро чувак будет ездить и кайфовать. А я еду в порт. А я еду в порт. Амортизатор. Мы сняли все 4. Зад и перед. Сейчас их будем разбирать. Смотреть опорную часть. У них тоже часто штуки бывают. Менять все резинки, кольца, которые стоят на баллонах. Все будет проверяться, закачиваться сюда будет газ. Будем смотреть, держат ли баллоны или нет на утечку. То есть опрессовку будем проводить после того, как сделаем амортизатор. Check the flashes. Все у нас шикарно получилось. Теперь стоечка разборная. Нужно будет ее приезжать, перебирать. Она теперь обслуживаема. Это будет дешевле. Полностью перебрали все клапана, поршня. Сделали гайки, так как там баллон такой, что стойка в него садится. И наружную гайку не сделаешь. Все очень неудобно, все перебрали. Направляющие, все стуки убрали, которые стучат в морозы. Так что приезжайте, обслужим ваши стоечки.